Тот случай, когда ты думаешь, что оказался в фильме ужасов. Просыпаешься в 3 часа ночи ровно. От того, что какой-то дикий шум начинается. А дикий шум заключается в храпе, когда с тобой не живет никакой мужик даже. Ну, даже женщина не живет, окей. Никто с тобой рядом не живет, ты один. Единственный, кто есть еще, это собака. И эта собака выдает такой храп, который даже мужик порой не выдает. Маленький такой, маленький Йорик. Господи, я никогда не думала, что я проснусь вот от такого рода шума.